Тоді питання, ким ти був? Що Стюї обрали тобі? Я хотів стати імператором, либо ладейкой, но вони були зайняті. Все позивні вже їх разобрали. До речі, да. Ну, я посмотрел мультик Гриффини, там Стюї, с стюи, который з картою завоювання Європи. Легкий позивний стюи. Блін, Кайф, це ж малий, який типу. А, малий. Ты малый? Малый. Сын Питера. Само становление меня, как бойца Азова, пошло еще с Донецка. Я тогда с другом, он тоже в Азове сейчас. Мы записались в ополчение, были там. Праздновали день рождения. На утро я просыпаюсь, ничего не помню, потерял автомат. Мне начинает мой командир звонить. А я знаю, что там расстреляют за это. Мы стояли на блокпосту, в принципе, мы людей не стреляли. Я другу звоню, говорю, надо уезжать. Мы садимся в маршрутку, Да еще маршрутки ходили. Мариуполь. Ну что, доехали до Мариуполя, Говорили, что делать? Я говорю, ну пошли сдаваться. Созвонили с СБУ, повернуть живым, такая была программа. Поговорили и нас, ну, все, реабилитировали. А денег нет, что делать? Ну, говорит, ну, пошли в Азов, потому что Азов сразу Прошли КМБ и все, и в Азове теперь. Андрей, Повоевал на двух здесь лучше. А история это была шутка на самом деле, никогда я там не был, там все было намного проще. Ну а если вы хотите, вы можете верить в это. <laughs> почему? Никто не забороняет.